Це програма «Національний інтерес на телеканалі БТБ. Гість нашої студії це Сергій Мамедов, виконавчий директор Незалежної асоціації банків України. Вітаю вас. Добрий день. і говоримо ми сьогодні на тему фінансова ситуація в Україні. Скажіть, будь ласка, недавно відбулося зниження облікової ставки Нацбанком. Наскільки такий крок відповідає ринку реаліям? Я вважаю, що абсолютно Совпадает рішення Національного банку. с теми процессами, которые происходят непосредственно в финансовой системе Украины. Если мы проанализируем прирост депозитного портфеля коммерческих банков, если мы проанализируем профицит ресурсов, то мы увидим, что на сегодняшний день есть излишек средств. Мы увидим, что ставки на сегодняшний день снижаются как по депозитным продуктам коммерческих банков. Если мы возьмем национальную валюту, то порядка 2% за полгода было снижение ставок по депозитам национальной валюте так и по кредитам. Поэтому реально те шаги, которые были предприняты Национальным банком, они своевременные и абсолютно правильные. Зменшение увлековой ставки – это сигнал для рынка про то, что коштів достаточно? А, ну, тут вопрос, наверное, все-таки глубже. Вы понимаете, что сама учетная ставка не есть та ставка, по которой определяется рынок. Если коммерческие банки привлекают депозиты по 18%, они не могут кредитовать под 15% либо под 12%, даже если учетная ставка будет 2%. Потому что есть очень много факторов, которые влияют на процентную ставку на сегодняшний день. Поэтому Национальный банк показал тенденцию. Он сказал о том, что ставки на сегодняшний день, они большие. Но, на мой взгляд, намного важнее были те решения, которые были приняты тем же Национальным банком ранее. Это и ограничения в наличных расчетах, сумма 150 тысяч гривен, о которых уже, мне кажется, многие говорили и обсуждали. Это и дедоларизация экономики, о том, что все цены должны быть на сегодняшний день в национальной валюте, а не в иностранной. Если мы возьмем и проанализируем опыт ну, ближайшей к нам страны России, мы увидим, что те планы, которые они выстраивали по поводу дедорализации экономики своей, они привели к реальному успеху. На сегодняшний день объем портфеля в рублях в коммерческих банках России намного выше, чем в валюте. Людям неинтересно стало искать в валютных депозитах источник дополнительной прибыли. Ведь как получается? На сегодняшний день люди, покупая валюту, ждут изменения курса. Соответственно, увеличение курса дает дополнительные доходы. Но, слава богу, что мы видим на протяжении года курс, Сильных колебаний не, по, не поддался. Поэтому те, кто поверил в национальную валюту, получил порядка 20% доходность. Те, кто верил в иностранную валюту, получили ну, в лучшем случае, наверное, 8-9%. Поэтому для э, банков намного важнее, повторюсь, это вот те рамки, которые выстраиваются в отношениях банков-клиентов, и которые стратегически направляют вкладчиков к национальной валюте. Чего ожидается прямые от снижения обликовой ставки на рынок? Uh, отчасти да, отчасти да. Почему? Потому что, повторюсь, это является сигналом. Сейчас есть тенденция, тенденцию надо поддержать. Основные моменты, которые влияют на ставку, это все-таки вот на сегодняшний день они больше психологические. Люди должны верить в стабильность, они должны понимать, что завтра не будет никаких катаклизмов, ни экономических, ни политических, и при этом они готовы тогда верить в нашу гривну. Соответственно, если они начинают инвестировать и либо размещать депозиты в национальной валюте, мы готовы финансировать.